Все были метели, бои все гремели, и каждый из нас смерти ждал. Но мы отстрелялись, но мы уцелели, и вот долгожданный привал. Раздаются смех и шутки, и чуть слышен треск костра. Эти отдыха минутки — долгожданная пора. Кто сказал, что надо бросить песни на войне? После боя сердце просит музыки вдвойне. Как гармошка помогала! Рядом шла во всех боях и звучала на привалах, ночевала в блиндажах. По солдатской путь дорожке сколько ею пройдено. Всю войну прошла гармошка и достойна ордена. Хочу вас поздравить с стоящим праздником Победы.
Хочу вам предложить песню, которую можно назвать пророческой песней, потому что она была написана в 42-м году, и герой этой песни обещает своей любимой весной вернуться с победы. Играет гармонист.
музыка Соловьёва Седова, слова Алексея Фатьянова исполняет Марк Подолинский. Встречайте! Yeah.
страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома деда, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома деда! Легендарная смуглянка! Слова Шведова исполняет Владимир Зигуль, аккомпанирует Сергей Диденко. Как-то летом на рассвете заглянул соседний сад, там смуглянка молоданка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: стань над рекою зорьки летние встреча. Прибаутки, шутки самые немудрые.
Отрывок из поэмы Василий Теркин Твардовского читает Михаил Баженко. По дороге Препрондовой запоясан, как в строю, шел солдат в шинели новой. Догонял свой полк стрелковый, роту первую свою. Шел легко и даже браво, по причине по такой, что махал своей правой, как и левой рукой. Отлежался, да к тому же щелкал по лесу мороз, защемлял в пути, все тут же поднимал, подмышки нес, вдруг сигнал за поворотом. Дверцу вывозил, тормозит. «Садись, пехота! Щечник бонатер! Далеко ли?» «Да на фронт обратно, руку вылезь, а ну понятно. Не герой? Пока весь нет, доставай тогда кисет». Курят, едут, гроб дорога, между сугробами туннель, чуть ли что свернешь немного, как свернул, снимай шинель. Хорошо, коли есть лопата, хорошо, а то беда. Хорошо, свои ребята, хорошо, но как, когда? Грузовик гремит трехтонный, вдруг колонна впереди. Будь ты пеший или конный, а с машиной стой и жди. С чувством пользуясь стоянкой, разговор не в разговор, наклонившись над баранкой, смог шофер, заснул шофер. Сколько суток полусонных, сколько верст степи слепой, на дорогах занесенных он остал за собой. От глухой лесной опушки до неведомой реки встали танки, кухни, пушки, тягачи, грузовики, легковые, кривы, косы, вжат, вперед, туда, назад. Гусеницы и колеса на снегу еще лежат. На просторе ветер резок, зов мороз вблизи железа, ходит в душу, давит грудь, не дотронься как-нибудь. Вот беда! Во всей колонне завалящей нет гармонии, а мороз не встать, не сесть. Снял перчатки, трет ладони, слышит друг. Гармонь-то есть. У кого гармонь, ребята? Да надо здесь. Браток оглянулся виновато на водителя стрелок. Ну сыграть бы на дорожку. Ну сыграть, оно же не вредит. Ну в чем же дело, чья гармошка? Чья была, того брат нет. И сказал тогда водитель вместо друга своего. Командир наш был, любитель. Схоронили мы его. Так, с неловкой улыбкой оглядел борец вокруг, будто бы кого ошибкой некогда не видел. Вдруг поясняет осторожно, чтобы на том покончить речь. Да я считал, сыграть-то можно. Думаю, что же ее беречь? А стрелок вот в этой башне он сидел в бою вчерашнем. Трое были мы друзья. Ну нельзя, так уж нельзя. Я и сам борец имею. Я вторую, брат, войну. И ранение имею, и кондузию одну. Да и сами посудите. Может, снова завтра бой. А что, сказал водитель. Сыграй ты. Шут с тобой. Только взял боец трехрядку, сразу видно гармонист. Для начала, для порядка, кинул пальцы сверху вниз и что-то медленно по слуху подбирал, как будто лев, на гармонь склонившись ухом, шапку сдвинув на бекре. И от той гармошки старой, что осталось сиротой, как-то вдруг теплее стало на дороге фронтовой. От машин заиндивелых шел народ как на огонь. И кому какое дело, кто играет, чья гармонь. Только двое тех танкистов, тот водитель и стрелок, все глядят на гармониста. Что-то, словно что-то невдомек. Будто чудится ребятам, снежные крутцы были, будто виделись когда-то. Словно где-то подвезли. И сменивши пальцы быстро, он как будто на заказ вдруг повел о трех танкистах. Трех товарищей рассказ. Готов ли слово слово, готов ли песня вся, и потупили сурово шлема кожаных друзья. А боец ведет куда-то, далеко, легко ведет. Нет, какой еще, ребята, удивительный народ. Хоть бы что, ребята, мы этим. С места в воду и в огонь, хоть бы что. Пою на свете, хоть бы что. Гудит гармонь, выговаривает чисто, до души доносит звук, и сказали два танкиста гармониста. Знаешь, друг, не знакомы мы с тобою, не тебя ли это, брат, что запомнится из боя доставляли мы в санбат. Вся в крови была одежда, и просил ты пить, да пить, приглушил гармонь.
Ну что же, очень может даже быть. Нам теперь стоять в ремонте. У тебя же маршрут иной, это точно. А гармонь-то, знаешь что, бери с собой. Забирай, играй в охоту. В этом деле ты восстал. Весели свою пехоту. Что вы, хлопцы, как же так? Ничего, сказал водитель. Так и будет, ничего. Командир наш был, любитель, это память про него. И сапушки отдаленные, и за тысячу колес, из конца в колес колонны. О, машина! Донеслось. И опять увало с горки, снег и елки с двух сторон. Едет дальше Вася Теркин. Это был, конечно, он. Спасибо. Он был командиром взвода на Карельском берегу, художник. Там нарисовал вот эту вот картину. Называется «На привале». А прозвали Василий Теркин. В ту ночь стояла тьма немая, в тумане плакала трава. Девятый день большого мая уже вступал в свои права, и все. Не звали сигналистов, никто не отдавал команд. Был грохот радости неистов, и в пляс пустился лейтенант. Не рокотали стайки яков над запылавшую зарей. И кто-то пел, и кто-то плакал, и кто-то спал в земле сырой. Вдруг тишь нахлынула такая, и в наступившей тишине пел соловей, еще не зная, что он поет не на войне. Майский вальс. Музыка Лученка, слова Ясеня. Исполняет Владимир Зиволь. Thank you.
их солдаты на горбоне и горам. Помнит Веда, помнит Альпы и Льдота. Тот цветущий и поющий Артема. Oh.
память поколений и память тех, кого так свято чтим. Давайте, люди, встанем на мгновение и в скорби постоим и помолчим. Саду. Михаил Блантер, Алексей Фатьянов. В городском саду исполняет Марк Подолинский. Нас с тобой вернет в военные дворы.
Припомнится прощание крик, мелькание черных снов, где притаилась за углом разлучница любовь. Марши победы отгремят, и враг будет разбит, но не вернешься ты домой, хоть стол давно накрыт. Остынут пироги в печи, друзья устанут ждать, забудутся война, враги, умрет от горя мать и только верная жена. Все будет ждать и ждать в молитвах, плача у окна, ночами тебя звать. Не наяву, пускай во сне, а все же ты придешь, обнимешь милую свою, груди ее прижмешь. Наивная, святая твердь, за чудо кто ж осудит? Не скоро распахнется дверь, но все же это будет. Thank you.
тревожно глядишь мне в глаза, и ловлю я родное дыхание, когда и уже дышит гроза. Тронул воздух туманный и синий, и тревога коснулась весклон, и зовет нас на подвиг свобода. Солдатская звезда, одни солдаты, и в небе темно горит солдатская звезда. Вместо степи, так степи по устами, свет вечерний новой зари, не зовут же прощанье славяне, сокровенно в душе повтори. Добра вам, счастья и мира, конечно же, мира.
и до будущих встреч. Всего доброго.